Уезжай, уезжай, так немного себе остается. В теплой чашке смертей помешает ту горечь и голод и солнце. Что с ней станет с любовью к тебе? Ничего, все дольешь, не устанешь. Ничего не оставишь судьбе, слишком хочется пить в Казахстане. Так далеко, как хватит ума. Не понять, так хотя бы запомнить. Уезжай за слова, за дома, за великие спины знакомых. В первый раз, в этот раз, в сотый раз, сожалея о будущем, реже понимая, что каждый из нас остается на свете все тем же человеком, который привык поездами себя побеждая, по земле разноситься, как крик, навсегда в темноте пропадая. Я дважды пробуждался этой ночью и брел к окну, и фонари в окне, обрывок фразы, сказанной во сне, сводя на нет, подобно многоточию, не приносили утешения мне. Ты снилась мне, беременной. И вот, проживши столько лет с тобой в разлуке, я чувствовал вину свою, и руки, ощупывая с радостью живот, на практике нашаривали брюки и выключатель. И придя к окну, я знал, что оставлял тебя одну, там, в темноте, во сне, где терпеливо ждала ты и не ставила в вину, когда я возвращался перерыва умышленного. Ибо в темноте там длится то, что сорвалось при свете. Ибо там женаты, венчаны, мы те двуспинные чудовища, и дети лишь оправдание нашей наготе. В какую-нибудь будущую ночь ты вновь придешь, усталая, худая, и я увижу сына или дочь, еще никак не названных. Тогда я не дернусь к выключателю и прочь руки не протяну уже, не вправе оставить вас в том царстве теней, безмолвных перед изгородью дней, впадающих в зависимость от яви с моей недосягаемостью в ней.